происходило страшное. Вот. Это... После этого мужу психологическая помощь нужна. Он, когда приехал из Жодина, то он не мог разговаривать, он только плакал, плакал и плакал. И сейчас вот плачет. В первой камере, куда нас затолкали, было 2 койки. Значит, камера на 2 койки. Но нас там было сразу 15 человек. Потом следующая волна поступлений, нам еще кинули 13 человек, то есть 28. Ну, вы сами представляете, какой метраж. Там метраж где-то метров около 10. Да, и чтобы 28 человек разместилось, это... Его забрали с участка 9 числа, вот, искал его, 12-го нашел, что он здесь. Потом его в эту же ночь увезли в Жодино, потому что мне позвонил человек, который с ним сидел, вот, сказал, что я ему передал передачу. Потом, соответственно, я в этот же день, когда съездил в Жодино, узнал, что везут в больницу, нашел его там. Вот, ну, как бы сейчас он в безопасности, с ним все хорошо. Сказал, что ну, там, ему сломали пальцы на ногах, сломали ребро. Вот, ну, его побили. То есть, как бы, но душой он помолодел, наверное. Вот. В принципе, как бы не сдается, то есть он у меня военный бывший. Вот. Когда нас поместили здесь в камеру, значит, в соседней камере люди кричали «Свободу! Выпустите на свободу!». Значит, слышали, что дверь открылась, и в щелочку мы смотрели, что происходило на коридоре. Им там что-то вкинули, да, и они очень кричали. Вот. Оказалось, что это газом травили. Вот. И их потом рвало. Они кричали, жутко было. Вот. А в соседней камере подхватили их, уже не газом травили, а их начали избивать прямо в камере, и они выскакивали по коридору, бегали, их ловили, избивали. Вот. И потом слышно было скорую, вот. И слышно было, что да нет, этого, наверное, уже бесполезно. Скажи, много крови, и потом врач, местный врач, она сказала, что у меня ничего уже не осталось для того, чтобы бинтовать и оказывать помощь. Надо обязательно скорую вызывать. А скорая, мы слышали, что скорая приезжали, но мы ничего не видели, потому что невозможно А ты скажи, увидеть. как закрывали окошко и кричали, Да, сдохните здесь, Да, сдохните. если мы чего-нибудь просили, вот, оказать там помощь или что, вот, или отказывались от чего-либо, то нам закрывали кормушку, а дышать уже было нечем. Любые передвижения, это было сопровождалось ударами дубинок, ног, то есть как бы постоянно, то есть как бы, чтобы, не дай бог, не увидели лиц, то есть как бы, но в основном издевались ОМОНовцы, притом ребята, наверное, вот примерно даже, ну, младше, чем я, то есть мне 36 лет, то есть там ребята были где-то по лет по 30 примерно. Вот они в основном, и то есть у них были, как бы, как я понимаю, командиры какие-то, потому что, ну, это были мужики уже там более поплотнее, повзрослее, то есть как бы, ну, они даже иногда, то есть доходило до того, что они как бы просто даже, ну, пытались их остановить, типа, ребята, вы что делаете, типа, там, ну, тормозните, как бы. Ну, они там притормаживали, он куда-то уходил, и все продолжалось снова и снова, то есть как бы. Сразу на Крестино его повезли, потом перевезли после суда на Жодино. Ну, знаете, вот он говорил в одном моменте, вот сюда, когда он был здесь, сюда приезжали врачи, вот, и они констатировали, ну, со слов, что вот у вас сломан палец, у вас давление там большое, там, да, то, ну, опять же, то есть ему нужно пить таблетки, я все эти дни не мог ему передать. Вот они это констатировали, но почему-то взяли и уехали. То есть что это, ну, как бы за врачи, то есть почему они так делают, то есть как бы до суда его могли увезти, но понимаю, что это невозможно увезти всех, но все-таки он старый человек, и я думаю, это нужно видеть, понимаете. Он не выглядит на вид, ему не 30 лет. Но вот почему-то они констатировали и его не увезли. Это все просто, ну, просто проигнорировали. Вот. Не знаю, что тут за врачи приезжали. Я думаю,
какие-то непростые врачи, скажем, они, я думаю, были проинформированы. Вот, потому что врач, он так не должен делать. Жутко это было. Жутко. Жутко было слышать, когда поступали новые партии, как избиения были, как крики, чтобы вы сдохли все здесь. Вот так и было. Был у юристов, что насчет вот этих побоев, как бы сказали, что вроде бы в больницу должен прийти сотрудник милиции и, будет с ним все это обсуждать, то есть будем писать заявление, если не придет, будем как-то дальше, то есть это же, как понимаете, все оставлять нельзя, то есть люди собирают какую-то базу, я, соответственно, тоже буду как-то этому содействовать, потому что просто так на это глаза не закрываются, тут извинения тут не помогут.